природы нет плохой погоды. Вчера ураганом у нас ночью порвало чехол на бассейне. Вот это вот все было снесено туда. Положили доску, хотя бы чтоб не снесло. А сегодня снегом все засыпало. Вот хожу, чищу. Привет, бассейн. Летом увидимся. Видите, что творится? Что за... Все порвало. Тут вообще еще одно озеро. Вот это я понимаю, зимушка, зима. Вот это я понимаю.